Друзья, водородную очистку двигателя мы рекомендуем абсолютно всем автомобилям, у кого пробеги от 80-100 тысяч и более. То есть рекомендуем делать ее в целях профилактики, для того, чтобы восстановить изначальную мощность двигателя, восстановить динамику автомобиля, улучшить работу двигателя. Также, если у вас пропала мощность автомобиля, пропала динамика, увеличился расход топлива, увеличился расход масла, также рекомендуют попробовать эту данную процедуру. Чистит очень хорошо, восстанавливает подвижность колес очень хорошо, маслосъемные, компрессионные кольца хорошо чистятся. Также чистятся у нас хорошо сопла форсунок распылителей, катализатор, сажевый фильтр очень хорошо очищается. 1000 автомобилей уже за 5 лет обслужено, почистили, многие становятся постоянными у нас клиентами, приезжают на 2, на 3 автомобилях. Так что приезжайте, попробуйте, почувствуйте разницу.